Доброе утро всем. 5 часов утра. На Макфите стоять и как бы кофе пить и завтракать. Такая булочка у меня тут еще есть. Такая вот. Сейчас я позавтракаю. Короче, я не сошла с ума. У меня есть дом, я не бомж. Просто у нас гости дома. И папаня наш спит в зале. А мы наверху, получается, если я пойду пить кофе, а я не могу перед тренировкой, я не могу на голодный желудок тренироваться. Ну, не могу, потому что моя тренировка будет через 20 минут закончена. Вот. Короче, я его просто будить не хотела, но просто подумать, что у него, как называется, сноха неадекватная. Короче, там дверь в зале закрыта была, я быстро сумку собрала и... Я думаю, есть же Макдональдс, там тоже можно позавтракать. И вот взяла кофе. Хотела там посидеть, там пипец, блин. Дальше в воскресенье они после дискотеки или что туда заезжают. Короче, там какая-то суета. Я думаю, не-не-не-не-не, я лучше тут. У дома своего, как говорится. Ой, блин, жаворонок, это же надо. Но я выспалась, как я выспалась. Я эти дни была просто никакая. То есть мне прям плохо было до такой степени, что, ну, так устала я. И я понимала, что мне надо выспаться. Вчера в 6 часов вечера, в 18:00 я легла спать. И я думала, блин, проснусь ночью, буду ворочаться. Нифига, вот просто меня так рубануло. Видать, все-таки, когда организм устает, он устает. Все, я была просто не в адеквате. И в 4 проснулась. Думаю, нифига, настолько проспать. И все, я нормально себя чувствую. Я думаю, сегодня вообще будет хороший день у меня. Ну, я надеюсь, по крайней мере. Так что сейчас позавтракаю. Потом 1,5 часа позанимаюсь. И потом уже домой своих кормить. Завтрак готовить. Так что... Ой, завтракаем. Приятного аппетита всем. Угу. Кто еще такой дебил и в 5 часов утра завтракает? Приятного аппетита. Я с вами. Кстати, булочка вот эта такая вкусненькая. Немножко с корицей даже она. Ну, кофе не всегда еще вкусный был. Ой, и куда-то все едут в воскресенье. Ну, даже кто-то занимается уже вон там. Ого, ничего себе. Я думала, я одна. Нет, не одна. Ну, один человек мне не помеха. Зато сейчас все эти свободные гереты, все спокойненько, не торопясь. Не ждать никого, пока кто-то там закончит. Ой, в общем, это время мое любимое для тренировки. Просто кайф. Ну, уже скоро едет куда-то. Куда-то едет скорая. Куда-то едет. Кстати, куртку здесь последний раз оставила. Сейчас посмотрим. Там она нет. 2 дня уже прошло. Или там надо спросить спереди, может, они туда убрали. Куртка, кстати, неплохая. Не дешевая. Обидно будет. Не хотела возвращаться. Я уже около дома почти вспомнила. Думаю, ах, ладно. Не люблю возвращаться. На машине тем более. У меня от точки А до точки Б доехать. Это стресс всегда. Не люблю машину водить. Да, вожу, потому что надо. Ничего себе, раз, два. Еще люди там, 2, там уже 2. Видите? А вы говорите, я сумасшедшая. Ой. Да. Кофе такой вкусный. А вон еще один вышел, уже оттренировался. Я что-то ничего не пойму. Время переставили или что? Что такое вообще? Люди уже оттренировались, я только иду. Не, ну на улице, конечно, вообще прекрасно. Боже мой, как на улице классно. Запах такой прикольный. Эх, если бы не эта аллергия, можно было бы еще больше порадоваться. Так, что-то я жилетку одела прям. Думала, замерзну. Где теперь моя карта? Снимаю жилетку. Карта в жилетке. И почти я уже ее оставила здесь. Или? Где карта моя?
я не знаю. А вот он, не в жилет. Все нормально. Эх, здравствуй, дом родной. Посмотрим, висит куртка. Мальчик молодец. Я с утра пораньше. Заходишь, а только домой уже к себе. А курточки-то и нету. Курточки-то и нету. Так, ну ладно, я сейчас пойду там на этом спрошу. Там, правда, нет ни у кого спросить, что-то никого нет. Так, ладно, поехали. Прикиньте, а я думаю, что мне так больно? А у меня мозоли от этих, от железяк моих, от гирек. Причем у меня есть специальные перчатки, и я их забываю всегда одевать. Вот так вот. Офигеть, больно прям так. Учатся кататься с бабой на велике. Научился уже, походу. Ой. Че, Маркунь, получается? Да, быстро, Таня, быстро. Сейчас, подожди, куда? Молодец. Давай, поехали. Смотри, чтобы тебя не захлопнули. Давай, пошел. Ты дай мне мой телефон, я тоже поснимаю. Я тебе скину. Ага, давай, пошел. Не торопись, потихоньку, Маркуш. Вот, вот. Маркуш, и педали, когда крутишь, старайся не смотреть вниз, потому что Прямо смотри. Можно вот это делать? там, понятно, с ними ничего не будет. Главное, на дорогу смотри. Здесь велики будут, ничего страшного, здесь и звонок есть. Конечно. Давай, давай, потихоньку, не торопись. Вот, молодец, умничка. Прямо смотри, не врежься. Вот. Стоп. Так, я в своей рабочей одежде, а это значит, будем сегодня работать. Так, сейчас хочу десерт Павлова сделать. Тоже люблю его очень. Вкусненький, но сладкий сильно вообще-то он, но вкусный. А за то, что назад отправлял? Нет. А, ну да. Мгм. Мгм. Так, в Икею мы едем, в Икею сейчас. В Голландии. Не в Голландию, в Нидерланды, я извиняюсь, в Нидерланды. Кстати, интересный факт. С какого там года? 2020 года написали мне, что с 2020 года, короче, больше это не Голландия, а оказывается, это теперь Нидерланды. Так правильно говорить. Вот. Так что едем в Нидерланды. А как этот город называется? Хенгел. Хенгело. В Икее нашу любимую. Как домой. Часто там бывает. Посмотрим, что там. Может, что-то новенькое. Хотя там редко что-то новенькое бывает. Но всегда что-то находим. Погода, конечно, классная, как летом. И стекло грязное. Тоже как летом. Что-то прям вообще грязное, Саша. А это что, это далеко ездил? Опять. Туман. Прям небо чистое. Красота.
даже шорты одела. Шорты, но пиджак. Знаю я вашу жару, здешнюю. Не доверяю. Немножко тенек, и все, уже холодно. Короче, планы меняются у нас очень быстро. Едем не в Икею, едем все-таки в центр. Решили поехать. Потому что в Икею надо маму взять с собой, она там шторы хотела посмотреть. Все равно ехать опять надо будет. Так что погода такая классная, поедем. Лучше в центре там. Посмотрим, погуляем. Такая прям погода, знаешь, как будто мы где-то, я не знаю, в отпуске. В Турции. Угу. Даже не пахнет Турцией. Не-не. Где Да, горы. березок нет. Пусто еще. Пусто. К часу уже здесь все полно будет. Ну, по крайней мере, люди ходят там. Хотя ходят, но не заходят. Закрыто? А что делать? А вон тот тоже закрыт, там еще один есть. А? Открыто, Саша. О, открыто. А я в раз помню, по-моему, мы с Янкой тоже как-то приехали и здесь заходили. Поехали на лифте. А те туда пошли, да, в этот? Ух ты, сразу, да, попали в центр. Видишь, вот темнок, все. Вот сейчас а ты говоришь жарко. Вот сейчас бы я одела майку или футболку, все, я бы сейчас дала тебе жарко. Я бы сейчас тебя одела. Для меня это не жарко. А тут турецкие эти спяшки. Ну, они так себе. Суховатые были. А вот эти тоже такие еще вкусненькие. Тайские. Тайские. Ну, вьетнамские, китайские, тайские. А зайди в китайский ресторан, там то же самое будет. Олева. Что, это не открыли еще, да, который там? Нет. Где там крошка картошки нарисована? Там кто-то другой. Не знаю. Где что-то 50% сорвите. Где? 50%. Ага. А так а нам что-то тут, по-моему, даже ничего и не надо. Не знаю, найдем что-нибудь. На парти магазин. Все для вечеринок. 50% тогда еще. Ну, слышь, 50% это, да? Ну, я просто, мне интересно, на все, нет? Если на все, то, конечно, стопудово что-нибудь найти можно. 50%. Можно посмотреть. Вот, я же говорю, много будет этих сегодня. Кушать на улице. И вафельки, наверное, сегодня точно есть. Вафельки. Оно же деньги были. Да. Причем немалые. Ну, хотя у Starbucks что у них нет, у них-то. У кого так у них-то. Вот так. Но еще не полно там. Еще пока нормально. Вообще никого нет. Может, они еще закрыты? А, нет, не закрыты. О, смотри, что у них здесь есть, Саша. Сколько они? 2,65. Одна. Кстати, ничего такие сделаны, нормально. Смотри, какой это с пеканутом сверху этот кухонь там. Выглядит ничего, да, такое? А вон морковный. Смотри, морковный. Прикольно. Теперь там малиновый аппетит. У меня просто сладкое сейчас не хочу, потому что мы еще не покушали. Орео. Прикольненько. Мне вот этот вот с пеканутыми сверху нравится. Вот с этими орешками глазированными. Ну, морковный, кстати, немножко суховат выглядит. Ну, вот кейк-попсы, конечно, здесь. 2,65 одна штука. Ну, нормально, в принципе. Красиво. А тут что?
Сэндвичи с Сэндвич. тостом. Лимонад. Смузи. Так, эти дела, сколько он стоит? 2,95. Такая маленькая бутылочка. Ничего себе. Это для этого у тебя спрашивала тут имя. Чтобы тебя позвать? А что ты, это же вот так делаешь? Как? Даже эспрессо заказываешь. Да? Ты же американо заказываешь. Ну да. Вот американо. А это эспрессо. Кстати, вот это эспрессо. А, тут даже написано Алекс, Саш. Стоит Алекс. А у тебя не стоит Алекс? Вот тоже не Нет, у тебя не стоит. Это, вот этот эспрессо стоит 3 евро, вот это, Саша. Вот это 2,95? Ну, эспрессо же. А? Эспрессо. А что, эспрессо дорогой? Такой же, как кофе. Это не эспрессо, Саша, это какой-то кошмар. Даже турецкий кофе, слышишь, в сторонке отдыхает. Не, он такой должен быть. Ну, у нас дома не такой эспрессо, Саша, когда мы делаем. Не такой А? крепкий. Нет, тут дома, конечно, он не будет такой крепкий. Ну ладно, я лучше американо. А он с сахаром хоть? Да. Не мое эспрессо. Не, вообще не мое. Потому что и американо здесь вообще не вкусный. Вообще не вкусный даже. Как будто его это растворимый кофе просто помешали просто и все. Ну, в общем. Короче, вообще не моя тема этот Starbucks. Мне кажется, это все разрекламированная история, которая вообще этих денег точно не стоит. В Макдональдсе вкусный. Вот эта палаточка мне нравится. Классная. Ну, дорогая, блин. Вообще. Дорогие цены. Ой, погода сегодня какая классная. Детишки прыгают. Народу, наверное, много было. Ты ее не дала? Халатик. Нет. Это какой-то, это какие-то эти, Саш, не просто халатик, это национальные какие-то костюмчики, платья. Да, все. Кстати, вот это вот очень даже красивенькое такое. 11,90. Ну, какая красота. Кстати, материал хороший. Ну, не такой-то, не скользкий, но хороший материал. Хаунтем нет скидок. H&M, извините, H&M. Платьишки. Смотрю, какие-то вещи новые лежат, висят. Так, потом в Такамекс, пока только открыли его. Народу немного. Жилеточка, юбочка, прикольно. Тоже никого нет. Пока. Пока никого нет. Я все это 75, у меня все время это, я уже все время, мне все время кажется 75%. 75 лет, а мне все кажется 75 вижу, думаю, 75%. Нет, вообще скидок там нет. Мне так, а здесь не продали еще все? 50% так и есть. Ну, пойдем зайдем. Здесь босоножки в этот раз классненькие такие были, где-то я видела. Тоже прикольные. 9. Какая-то букашка. Прикольные. Легкие. Вот, вот эти сандали мне нравятся, но они тяжеловатые. Хотя вот черные тоже есть. Тоже прикольные. 42-й. Не знаю, померить что ли. Такие есть. Красивые. Такие тоже прикольные, кстати. 50 евро. Ну, померить кожаные. Вот такие. Прикольненькие. Мне нравятся они.
Вот эти вот, Саша, легкие такие классные, да? Кожаные, кстати. Прикольные. Такая сумочка мне нравится, а то из пола, по-моему, это. Из пола, не знаю. Мне нравится вот так сверху, чтобы нету. С застежками не мучиться, вот так сверху открываешь. И не надо вот эти вот всякие на магнитиках, там все. Очень классно. Мне кажется, классно. Легкая такая. Как бы мне нравится, что-то не нравится, что-то нравится. Хотя что не нравится, классная сумка. Надо брать. Не знаю. А, мне цвет не очень нравится. Да, я поняла, мне цвет не очень нравится. Ну, не буду брать, мне цвет не нравится. Блестящие какие. Тоже давно здесь стоят уже. Тоже красивенькие такие. Легкие. Кстати, вообще ничего нового. Вот эти новые, таких я не видела. Все тоже легкие. На спорт прикольно. У меня таких легких уже миллион. Не знаю. Короче, по обуви здесь нифига. Пойду, я хотела спортивку посмотреть. Саша, я не буду брать эту сумку. А я думаю, что мне не нравится цвет. Он и не бежевый, он какой-то непонятный. Мне этот цвет мне не очень нравится. А я люблю такие, я тебе уже 100 раз говорила. Мне только левая подходит. А что, правый бы, да? Ну, я левую померил. Ну вообще правая, классно, она- Саш. Это ну, еще и классно. поло, слышь? Нет, это клуб, по-моему. Ну это тоже, А правая все у меня. Саша, это тоже поло. То есть эта сумка, вот А. это тоже, это как дочерняя, это, Ну да, а то есть поло. Прикольно. Вот же, видишь, значок даже. да. Вот. Левая подходит. Ну, классные, жаль. Я вообще люблю такие. Ты мне такие часто показываешь, я всегда говорю, мне нравятся они. Так, я пойду спортивку посмотрю. Что у нас тут? Лосинки, мокасинки. Я хочу штаны. Типа вот таких вот, только, ну, цвет как, да? Такие широкие, что были. Вот типа, это теплые. Это теплые. Вот тоже ничего, но они это, тоже цвет мне нравится. €30, не знаю. Тоже не очень. За €30 не очень. Теплые, тоже цвет какой-то. Вот, кстати, Adidas. С резиночками. Вот эти ничего, но они, мне кажется, не знаю, шелестят слишком. Ну, а потом уже идут одни лосины. Мне кажется, надо в этот сходить, в Primark, там посмотреть. Там тоже надо классные, бывают спортивки. Кто-то посмеялся бы, а мне нравятся такие. Вообще прикольные. Мне кажется, это какая-то марка даже. Ну-ка. Что это такое? А, ну это Adidas. Это Adidas. Вот такие тоже классные цвет. Ну, блин, ну не за 70 евро, ну что? Прикалываются, какие 70 евро? Какие нафиг 70 евро? Какие-то непонятные. Ой, девочки,
Не знаю, все не то, все не так. Вот шорты, кстати, классные. Ну, Элька, блин, ну куда? Такие хочу, ну это Элька. Это вообще не мой размер. А моего размера нет таких, да? Моего размера нет. Нет. Ну, не то, не то, не то. Все не то. Все не то, все не это. А где папка? Вон папка наша. Ну, по оригинальной цене ты имеешь в виду. Блин, ну классные вообще. Ну, прям от слова совсем легкие. Даже вот, вот понимаешь, мне кажется, я могу подуть, и они уже поедут. До такой степени легкие. Вот эта марка вообще, вот это вот. Высший пилотаж. И поменьше, да, вот такое. Блин, какие они классные. Не, ну у нас есть же, зачем нам еще? Вот если бы не было, вообще без проблем. Детские вещи. Кажется, спортивки там я ничего не нашла. Я бы этот хотела, как его. Праймак спортивные, посмотреть штаны. Там лучше. Ну, я тебе и говорила, хорошие они и стоят дорого. И вязаные эти тартовницы. Ну, или там. Так, классно. Первый раз вижу. Такие стаканы можно и как вазу использовать. Ну, вообще, да. Они тяжелые очень. Цвет такого желтого. Ну, хотя мне вот эти вот тоже нравятся. Тоже красивые. Мы-то, конечно, лоханулись с бокалами. Стекло такое тонкое, что уже один уже сломался. Поднос тоже красивый. Такую салатницу так подарили. Красивая. О, Саш, вот эти лампы, которые мне нравятся, турецкие. Классно. По-моему, их уже смотрела здесь. Были. Или открыться вот эти мочи и готи. Ну-ка, а что это тут это за прелесть такая? Штраф. Что она? Почему она здесь стоит? Они обычно здесь стоят, какие-то, значит, должны быть, не знаю, то ли без сахара, хотя нет, с сахаром. С сахаром. Вот какой-то. Вот оранжевый, смотри. 5 евро, 6 евро. Вот это из фольги варенье. Всякие вкусняшки. Тайская вообще. О, прикольно, красиво. Это Данилу, слышишь, подарок. Ну и Марку заодно. Такие. Что-то новенькое появилось. Вот эти мне тоже нравятся. Красивые. Ну, такие в Турции тоже есть. Дешевле. В Турции они дешевле. А вот этих, это не новые вот это? Что я не видела вот такие? В общем, хочу красивые, хорошие бокалы под вино. Хорошие. Красивые. Вот эти тоже новенькие. Саш, что это вот эта упаковочка, 8 евро стоит. Что это? Что это? Какое сегодня число вообще? Я уже запуталась. 12 уже? Ого. Ого. Там что? А вот это... Что за красота? Mix with joy. Короче. Есть все, места нет места. Куда все ставить? Я не знаю. Хочу такую сковородочку маленькую. А хотя зачем? Зачем я ее хочу, не знаю. Ой, что за котятки тут какие-то? Какие-то котятки, мотятки. Что там? Ну-ка.
Ну, тоже, Саш, такая же хрень. Ну, эти чуть. Да, ну, Да. такая же ерунда. А вот эти... это- Вот. Вот эти толще, потрогай сразу. Вот эти толще. Ну, кстати, они очень тоже. М. Вот пошире чуть-чуть побольше был бы он, но он слишком обыкновенный, слишком простой. Опять не то. А тут что такое? А тут игры, да, всякие, это же детские. Это кидатель, что это такое? ЛЭД. А что такое, Саша? Светящиеся части. А, try me. Это try me, это же надо нажать, значит. Не танцевать, но А может быть. нажимать нужно. Бесконечное количество игрушек. Куколки, смотрите, какие сладенькие. Какие сладенькие. Сколько эти сладенькие? 113 евро, кстати, нормально. Не так дорого. Что корзиночки. А? О! Причем смотри, как их много, Саш. Ага. Мы не там просто смотрели. Ну, да их не было, Саш. Ты что, я смотрела. Вообще ничего не было. Вот это классно. Мгм. Сколько она стоит? Ну, они подороже. 11 да? 11. Ну, она еще и такая, знаешь, которая, если намочишь, она очень быстро высыхает. Вот в чем. У меня шорты такие есть. А вот такие, что это, знаешь, сзади, чтобы не сгорать, тоже классная, кстати. Тоже один. Да? Тоже такая. Джек Польский. Посмотри, от Пумы какая кепка классная. Вот это Джекс. Да. О, прикольно. Классненько. Ну-ка, вот это сколько стоит? Тоже классно. Видишь, сеточка сзади, чтобы не жарко. Тоже 11. Все по 11. А от этого тоже, Саша. Джек Польский. Может, возьмем морковь такую. Здесь ходить я не люблю. Может, надо кепку. Мне очень нравится. Обалденно. Ну, давай. Вот прям очень нравится. Знаешь, когда вот смотришь, и не вот эта детская обыкновенная, а вот именно. И мне нравится, что вот эта сетка, я по себе знаю, у меня вот такая. И мне жарко в ней. А когда вот эта сетка, тогда не жарко. И она Он красивая. не скажет, что я не знаю. Нет, нет. Вот эту мы возьмем, тем более волк, он любит волков, и мне нравится, она классная. Она правда классная. Можно и за 3 евро взять, знаешь, но она не будет такая классная. Вот от Nike, но я знаю, что вот эта тряпка, вот эта херня полная. Эти, господи. Саш? Коляску оставлю где-то. Что они очень красивые. Ты что там забыл что-то? А, конфетки? А я думаю, что-то побежал, как будто, знаешь, это кошелек как будто Из-за них оставил. не хотел стоять, ну ладно. Понятно. Ах, Праймар, классный магазин, но, блин, здесь народу столько всегда, это просто пипец. Тут надо среди недели просто приезжать и утром. Какие сладенькие. Я думаю, Даринки, но мне кажется, она сейчас выросла уже из этого. Хотя сейчас, мне кажется, мне даже он нравится в моем возрасте. Прикольные такие вещи. Вот тоже классные. Боже мой, какая красота. А чучи-мачучи. С такой модный. Чемодан. Тут что, сумочки, да? Какая сумочка? Сколько такая маленькая стоит? 7 евро. Вот чисто для телефончика в отпуск. Очень даже, кстати, ничего. Прикольно. Я на эту легенькая такая. Интересно. Ага. Машину кто-то обгадал, такие эти пятна. Так это ничего, это к деньгам. Птицы. Это нормально. Так, все, поехали. Что взяли? Нифиг его знает, что взяли. А, трико же я сейчас футболкой, да, взяла на спорт.
Опять, конечно, не прям то, что я хотела, ну ладно. Что-то наподобие уже. Едем домой. Домой. А, ты сейчас, получается, за Марком сначала? Или... Ну да. А Или нет, поедем за и, Данилом ну, и футболку возьмем Марку и этот, как его, шорты. Переодеться красиво.